Друзі, вітаю на каналі Софії Бланк, і сьогодні поговоримо про те, чи є якісь правила поведінки в храмі, а чому ми вирішили поговорити саме на цю тему? А тому, що ви про це просили виконуємо обіцянку. Вітаю Софія Михайлівна. Приветствую, мої дорогі. Чоловік, коли йде в храм, він скоріше думає про те, що в храмі йому легше поговорити з Богом. в окружении икон, которые притягивают божественные энергии, само строение церкви, сам купол предназначен для того, чтобы получать энергию и проецировать ее на прихожан. В общем, идя в церковь, даже если у вас не самое лучшее мнение, как говорится, о его служителях, это не имеет значения, мои дорогие. Вы идете на встречу с Богом, Люди, разные люди в разных профессиях, но вы идете навстречу с Богом. Значит, вы сохраняете в вашей душе тишину, благоговение, вашу признательность высшим, ваше желание с ними пообщаться в более э, такой комфортной, более контактной обстановке. София Михайловна, есть <плес> ли какие-то забороны? Например, часто говорят, что если хустинку не взял, то церковь не захочет. Что Вы скажете от на это? Ну, опять же, это ответ э, отца Андрея. Значит, в разных религиозных традициях в одних надо, чтобы была хустинка, в других это не обязательно. В... В одних традициях важно, чтобы, допустим, если женщина замужем, чтобы у нее голова была покрыта, а если девушка еще не замужем, то она может быть и с непокрытой головой. Это совершенно не обязательно. Но, допустим, вы идете в храм, где все в хустынках. Ну так возьмите хустынку тоже. Она не влияет на ваше, на саму суть, на ваше общение с Богом. Но чтобы не вызывать осуждений, ну зачем неприятные там энергии ваша Там посмотрят, ага, он об искусстве. Якая стакана, я разумею, что не, не поважали боги. А это не потому, что она не поважали. Потому что она просто не знает этих порядков. Но если там такой порядок, то возьмите свою хустинку. Но только возьмите свою хустинку. Не треба брать хустинки, которые там на стопке лежат, потому что вы не знаете, на, на чьих головах были эти хустынки? Так что, опять же, это условность, которую не обязательно исполнять. Ну, соотноситься, с, так сказать, с негласными правилами вот этой именно церкви стоит. Вообще а такое питание было, София Михайловна, том, что до свечок у церкви. Вот за здоровье ставлю, да, и за упокидущие ставлю свечки у церкви. А если... Ну, так випадково переплутали, свічку не за здоров'я поставили, загубилася людина, поставила за упокій. Чи буде це впливати на ту людину, для якої цю свічку поставили? Тут ваше намірение важливо дорогі мої. Тут ваше немерение важне. І ваша свічка буде проводити ваше не вміре. Знаєте, зачем и свічки? свічки Огонь свечки проводник того, что вы мысленно вложили в это действие. Конечно, нежелательно путать. Но если так случилось, то опять же вы ничего плохого этому человеку, о котором поставили свечку, не сделаете. Так что не волнуйтесь об этом. А от ще буває таке, що дають записочки, да? Там записочки, щоб читали за здоров'я. Софія Михайловна, а людина, яка дає ці записочки, вона з себе відповідальність скидає, перекидає на когось, чи, чи повинна людина сама читати, чи вона отак от може віддати батюшки і хай батюшка читає? Значить, мої дорогі, давайте все так, як положено, Якщо ви заботитесь о чім-то благополуччі живого. или ушедшего. Вы пишете записочку, там подаяние какое-то даете. Вы написали записочку, и священник обязан, когда он читает общую молитву, ставить имя этого человека, который в записочке в свою коллективную молитву. Но вы отдали это священнику. Ну кто же вам не дает, если вы действительно искренне преданы тому, о ком заботитесь, ваши молитвы Одно другому не мешает и не заменяет. Здесь больше подойдет слово «дополняет». И, конечно, лучше делать и то, и другое. Почему? Дорогие, когда вы молитесь за кого-то, это вы не только за кого-то молитесь, вы и за себя молитесь. Вы вносите информацию в ваше поле, что вы хороший человек. Что вы не просто ой, яка была гарна людина, а вы понимаете, что такое слова молитвы, что это энергия поддержки, что она доходит. Ну, почему слова молитвы так важны? Это отработанные мысли формы, которые непременно доходят до э, той, той души, которой это надо. Мы с вами говорили, если душа ушла в высшие миры, то ей ваши молитвы не очень нужны. Она уже там. Но есть душа в низших мирах. И это бывает, мы с вами уже говорили о том, что есть по одним источникам 9 уровней ада, по другим 7 уровней ада. Ну, как говорится, небольшая разница. Но чем ниже уровень, тем больше страдать. И... Нищие миры – это миры искупления, миры исправления. Допустим, человек попал на пятый уровень. И он уже своим пребыванием там, своими мучениями отработал этот пятый уровень. Ему уже надо судьбу облегчить. А как облегчить? Ему надо дать энергию, чтобы он поднялся на четвертый уровень. А энергия в нищих мирах не производится. И боженька туда, как говорится, вам энергию ангелы не могут передать. Но по вашим молитвам этот человек получит энергию. Значит, вот это будет ваша реальная помощь ушедшему. Не просто пустые слова сочувствия, которые <с Saras> ничего хорошего для того, кто оказался в низших мирах, не имеет. А именно ваша молитва. Яна, мы уже поставили паростас по полшовшим. Не, Софим еще не поставили. Треба, якщо треба, то. Давай поставим. Полина начитала на двух языках, простас по -ушевшим. и молитвы за род. Мы, Мы... тоже у нас будет. У нас за... тоже будет. И, мои дорогие, вот когда вы эти дела делаете, когда вы не пожалеете 20-30 минут и прочитаете эти молитвы, вот тогда вы передадите энергию. А огонь свечи. Вот вы читаете молитву, и горит свеча. Огонь свечи способствует прохождению молитвы высшей сферы. Почему? А потому что темные боятся огня, понимаете? Они врезаются, они в любую информацию врезаются и вносят дезинформацию. Вот это же мы веками получали от них перемешанную информацию, хорошую с плохой. Они врезались и вливали туда дезинформацию. Отсюда у нас и в науках ошибки, отсюда у нас и в учебе так сказать, знания не все точные. Вот как это делается. Поэтому свеча здесь имеет роль защитника и проводника, ускорителя передачи информации. Пемхана, а че энергетично есть разница между свечкой восковой или лампадкой с лампадным маслом, вазелиновым маслом? Ну, я думаю, что разница здесь какая. Лампадки мы помещаем перед иконами. И как бы усиливаем энергию, излучаемую иконами. Свечки, которые мы помещаем под свечники, они как бы сопровождают наши молитвенные ритуалы. Лампадка по идее должна гореть все время. Вот. А свечки мы можем ставить периодически, когда читаем молитвы. Но мы можем ставить свечки вот когда, мои дорогие. Вот, допустим, человек алкоголик, наркоман, человек плохо себя ведет. Или ребенок плохо учится, его атакуют демоны. Поля разорваны. Опять все можете определять биолокационно. И биолокационно можете спросить, нужно ставить свечку вот допустим на область головы на фотографии вот этого ребенка или взрослого или не нужно дело в том что э, фотография это ваша энергокопия ваша светокопия то есть пока вы живы эта энергия излучает те же энергии что и вы и когда вы то есть она ваш аналог но ну, аналог на бумаге на фотобумаге а почему на ваш аналог? Значит, микроэлементы, которые входят в покровный слой пленки, это микроэлементы, они обладают памятью. Как делается фотография? Вспышка, вспышка света. И вот эта вспышка впечатывает вашу информацию, вашу энергию вот в эту фотографию. Происходит процесс запечатления не только вашего лица, но и вашей энергии на фотографии. Значит, фотография является вашим эмиссаром. С помощью фотографии можно творить много добра. И черные маги много зла делают, вы знаете. И кому не давайте свои фотографии, особенно если подозреваете человека в чем-то. Значит, если вы ставите фотографию, допустим, на голову этого человека, вы способствуете очистке его мысли. Если вы ставите в проекте, допустим, сердце, вы помогаете очистить энергии сердца, волнения, тревоги. Если вы ставите между людьми там, где место нахождения вашей души, вы помогаете очистить вашу душу. Почему? Потому что огонь свечи будет отгонять негативные сущности присасываются к нам, они все время кушать хотят. Вот так, так что это разные вещи, мои дорогие. Хорошо и то и другое, не или или, а и то и другое. Да, Яна. а чья резница между молитвой дома и разница между молитвой в храме? В принципе, дорогие. Конечно, молитва в храме хороша, если она общая, если она синхронная. Если эту молитву читают все хорошие люди, но ну, вы знаете, вот когда даже сто хороших людей затесалась одна поганая овца, она использует всю коллективную молитву. Это уже из практики. Опять вот биолокационно, я вам советую, вот соберите круг людей, помолитесь, и пусть один там не то слово скажет. Все, вы все сразу увидите. Почему? Вы притянули сами негативные энергии этим словом. Поэтому <как> хорошо молиться в церкви. Ну, в надежде, что все там ребята хорошие пришли помолиться. Но если об этой церкви, об этой общине не самое хорошее слово, до дома помолитесь, на природе помолитесь. На скамейке в парке помолитесь. Понимаете? Да вот эту методику, яку ми з вами вже освоїли, методику стадіону, і буде все замечательно. Ще питання, Софія Мухайна. А от якщо люди стоять в церкві, колективна молитва і вони не знають тексту цих молитв, просто стоять, слухають про своє щось, думають, про якісь свої насущні справи, чи буде так само працювати ця молитва на них? на них будет позитивно воздействовать энергия, излучаемая теми, кто молится. Но это будет весьма незначительное воздействие. Надо молиться самому, самому. Для того, чтобы ты стал объектом притяжения энергии, божественной, ты должен Боженьку попросить. А кто стоит рядом с собой, он же за себя просит, и за своих близких. А ты тут при чём? То есть ты пришел в церковь, потрудись. Или молитвы не теми, или наши молитвы распечатай. И себе их читай. А вообще церковь, это в свет. Все на земле это творение Божьих рук, не только вот этот храм, в который ты пришел помолиться. Поэтому молиться можно везде. И в транспорте, и в пути, даже очень хорошо молиться в пути. Вот. И очень плохо, если в машине едет, там, и матюкается, или непотребные вещи говорит. Все, эта машина излучает негатив. Я вам рассказывал, у меня есть один друг, он живет в Калифорнии сейчас, Николай Виртуозов, львовянин. Так вот этот замечательный Николай едет по дороге, рамкой смотрит, какая машина, какую энергию излучает. Хорошую энергию, окей плохую энергию, он начинает их отмаливать. Понимаете? Для того, чтобы изменить излучение, нанести на всех поганых, что там Бог знает, что несут, позитивные энергии молитв. Вот пример, так сказать, действенной божественной работы. Вам советую. А рамкой, маятником, где вас научить можно? На наших курсах. Да я учила. Но лучше, звісно, на курсах, тому що я даю повну картину того, які обстоятельства, какое поведение должно сопровождать человека, который работает рамкой працює з вот такой Ще от высновок, логічна висновак, Софія, якщо людина стоїть, священник читає молитви, але людина ці молитви не знає. Можна ж про себе читати ці молитви, які ти знаєш, правильно? І буде так само, ж колективна молитва. Нет, в этом случае, каждая молитва имеет, так сказать, свой энергоход. Священник читает молитву, повторяю молитву за ним. Если священник читает одну молитву, а ты другую, эти вибрации не совпадают. Я не говорю, что они в антагонизме. Может, они, они не могут, не будут в антагонизме, скорее всего. Но они не совпадают. А ведь важно, чтобы это все было гармонично. Поэтому лучше там слова молитв, слова литургии повторять за священником. Тем более, что вот не случайно они поются, потому что это было протяжно, чтобы человек успел повторить. Вот так будет гармоничнее. Дякую вам, Софія Михайльна. Друзі. Якщо у вас ще є якісь питання, пишіть у коментарях. Софія Михайльна всі ваші коментарі читає і без уваги їх не залишає. До нових зустрічей. Щаслива, мої дорогі. Будьте всі здорові і щасливі.